Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня с вами снова я, Мария, Струна Тарот. Три варианта. Давайте посмотрим. Шабаш гудит, все разговоры о вас. А что происходит? Почему все разговоры о вас? Да? В чем, собственно, причина? У нас с вами, как всегда, три варианта. Крекс, пекс, фекс, условно говоря. Выбирайте, пожалуйста, свой цветочек. Вот. А мы начинаем с вами с первого варианта. Хочу поблагодарить вас за ваши лайки, за ваши подписки, за ваши комментарии, за то, что вы не пропускаете рекламу, делитесь моими раскладами. Низкий вам поклон. С правой стороны под видео есть колокольчик. Нажимайте на этот колокольчик, сможете получать уведомления о новых работах. Итак, разговоры о вашей стабильности, о ваших финансовых потоках, да? Здесь для шабаша как страшный суд. Да. Не думали они здесь, не предвидели этой ситуации, да, не почувствовали что-то. Да, что-то шабаш здесь не почувствовал. А что не почувствовал? Что вы поставите точку в потерях. Что вы поставите точку в потерях. Здесь сразу лица выходят. Семейная пара. Король, королева кубков, королева жезлов. Они прямо перемывают вам кости. Не думали они здесь, что вы поставите точку какой-то ситуации. Ситуации, в которой в их глазах вы выглядели беспомощно. Они думали, что у вас закрыты и перекрыты вообще ваши возможности. А тут оказалось, ой, это им разбивает сердце. Прямо конкретно. Тут оказалось, что, смотрите, они разговаривают, это для них вот действительно страшный суд. Что они не предвидели такой ситуации, что вы справитесь с каким-то безвыходным положением, да, и стабилизируете свою жизнь. Вот здесь поставите точку какой-то безысходной ситуации, здесь так может проиграться, да, безвыходности какой-то, безнадеги. Здесь об этом речь идет. И вот эти люди говорят о вас, семейная пара и королева жезлов. То есть они никак не ожидали этого. Да, потому что на их взгляд вы здесь были ограничены, связаны по рукам и ногам. Они не предвидели, что у вас есть силы, чтобы справиться с этой ситуацией. Они верили, что у вас нет сил. А здесь они не понимают, в чем ваша удача. Вот что их интересует, да. Что вы идете, как удача к вам повернулась, как вы встали на путь удачи, вышли из ограничений, как вы смогли наполниться. Тут интересует их ваш финансовый канал. Они об этом только и говорят, да? Потому что вы вышли из обнуления, получили новые договора, новые шансы, новые возможности. Это их просто выбешивает. Вот ваша сигнификация, видите? Вы получили новые шансы, новые возможности, к вам идут новые договора, вы повернули в свою сторону. Колесо фортуны, вышли из какой-то тупиковой ситуации. Ситуация, которая, по их мнению, не предполагала хотя бы малейшего вашего благополучия. Да, наполнение вашей стабильности. А потому что здесь они делали магию на подмен, подменяли. Подмен делали. Вам, смотрите, они забрали себе вашу стабильность по десятке пентаклей, по тузу пентаклей. Считали здесь, что они сделали правильно. Да, по закону магии. То есть использовали магию, чтобы вас переклад сделали. Они сбросили переброс нищеты на вас. Забрали вашу стабильность. Здесь конкретно переброс, подмен. Подмен, они делали работу на подмен благостей, а вы повернули к себе колесо фортуны. Для кого актуально, кто опять-таки делал чистки только по 13-му аркану, потому что только так здесь можно было поставить точку вот этой связи. Они думали, что это будет для них работать постоянно. Но здесь им привет от высших сил, потому что финансовый, да, смотрите, король, королева кубков хотели выйти в король, королева пентаклей. А здесь теперь они снова в ограничениях, забирали ваши, останавливали вас, то есть забрали ваши блага.
Вот все блага забрали ваши начинания, здесь могли забирать вашу молодость, красоту. Они полностью забрали у вас ваше благополучие. И сейчас говорят о том, как вы могли себе это вернуть. Вот здесь. Как вы могли это себе вернуть? Забирали через 13-й старший аркан. А здесь вам помогали высшие силы. Кто-то из вас действительно смотрел мои работы на платформе Boosty Patreon. Ссылка на главной странице под каждым видео, потому что вы все-таки снимали 13-й аркан. Здесь такой момент. Они за вами наблюдали, они за вами следили, они работали через мир мертвых, они забирали вашу энергию, прям смотрите, привязывались к вашему чакровому столбу, да, чтобы вы не победили. Здесь к ваши, вот смотрите, они ваши энергии перетягивали на себя. Не просто, вот смотрите, через все ваши энергетические центры. Если вы хотите знать, какое влияние оказывали на ваши энергетические центры, у меня на платформе Boosty, ссылка на главной странице под каждым видео, есть для всех. Работа доступна для всех. Посмотрите силу ваших чакр. Так называется это видео. Посмотрите. И вы поймете тогда, о чем идет речь. Да, вот они здесь делали действия по закону магии, подмен сделали, видите? Магический обмен ваших ресурсов себе, да, да. И переброс, между прочим, каких-то отработок, чтобы не было связи по дьяволу у вот этой королевы жезлов, да, переброс на вас ее отработок, здесь еще такой момент идет. То есть на вас еще и скинули ее какие-то отработки. Что сейчас? Она боролась здесь за продвижение, а продвижения теперь нету. Вот эти манипуляции, да, договор обнулены, договора их, вот что они обсуждают. Понимаете, вот о чем они говорят сейчас. Как вам это удалось? Как вам удалось обнулить эти договора? Давайте посмотрим, кем они вам приходятся. На YouTube-канале для вас остановка, блокировка врагов, пресечение воздействий, возврат удачи, разрыв бинарной связи, остановка, блокировка врагов. Для вас это все есть на YouTube-канале. Давайте посмотрим здесь с вами, да, кем вам эти люди приходятся. Это ваши знакомые, это ваши какие-нибудь друзья, допустим. Это ваши здесь, предположим, кровники. Вот это кровники вас подавляли здесь. Кровники. Ну вот смотрите, это кровники работали по отшельнику, хоть так, хоть так. Да, здесь зачастую встали на этот путь, видите, чтобы забрать вот здесь ваши, да, с помощью приворота, вообще привораживать могли ваши блага, да, не только делать подмен, но еще и привораживали, забирали у вас ваши блага. Здесь у нас такой вариант, и поэтому они не понимают. Давайте посмотрим откат им. Откат. То здесь я бы вам посоветовала, смотрите, кто уже делал чистки по 13-му аркану, просто мониторить, ставить защиты и дальше двигаться в таком же ключе. Да? Это вам даст дальше продвижение. Ваша сигнификация, у вас уже должны были быть результаты от ваших чисток, от ваших действий, от ваших работ, потому что именно это обсуждается на сегодняшний день. А здесь неумеренно они хотели, разрушено неумеренно их желание. Им сейчас очень тяжело выйти из бездействия, да, за незаконный вот этот тайный подмен, который они сделали. Да, за то, что они вас здесь ограничивали. Понимаете, чтобы быть колесничими.
А здесь не получается, да, их силы в работе теперь даже не хватает по пажу, они потеряли свою удачу. Здесь удача полностью от них отвернулась, и они сейчас находятся в топком болоте. Поэтому мониторьте, ставьте защиты и продвигайтесь вперед, оставайтесь победителями своей жизни. По крайней мере, теперь вы знаете, что в жизни есть не только физическое, но еще магические бывают атаки. Здесь такой момент. Такой был у нас с вами первый вариант. И мы с вами переходим ко второму варианту. Давайте будем смотреть, кто зашел по второму варианту, что у вас. Итак, мы говорим о том, что шабаш гудит, все разговоры о вас. В чем, собственно, дело? Давайте будем смотреть. Хочу поблагодарить вас за ваши лайки, за ваши подписки, за ваши комментарии, за то, что вы не пропускаете рекламу, делитесь моими раскладами. Низкий вам поклон. С правой стороны под видео есть колокольчик. Нажимайте на этот колокольчик, сможете получать уведомления о новых работах. Итак, разговоры кому-то мало, да, взвешенно. Обдумываете вы, кому что дать, да, кому что дать. Благодеяние, да. Думайте, невозможно вас обхитрить, невозможно вас обвести теперь. Да, здесь такой момент. Невозможно вас подтолкнуть на действия, да, на действия, которые выйдут или приведут вас, королеву Пентаклей, к потере ваших Пентаклей. Вот конкретно невозможно с помощью магии поставить либо здесь потеря, да, порчу на нищету, на разорение, об этом говорят, либо невозможно побудить вас тратиться, обдуманно делайте свои действия. Здесь могли побудить вас тратиться на что-либо, либо ставили порчельные работы на разорение вам. Понимаете, кто вы на сегодняшний день? Королева Пентаклей, и вы вышли из потерь, из каких-то ненужных растрат, что ли. Здесь такой момент. Невозможно заставить вас сейчас тратиться или думать, как им надо, да, невозможно сделать так, чтобы вы потеряли. Еще вот такой момент может быть, да, невозможно с вами вот этот сделать обмен, но обхитрить вас, да, то есть дать вам, извините, даже я не знаю, как вам сказать, что-то вам пропихнуть за баснословные деньги, допустим, да, понимаете? Да, вот как говорят, овчинка выделки не стоит. То есть невозможно сейчас вас вот как-то облапошить, обдурить. Здесь такой момент идет, понимаете? Здесь, да, чтобы приблизиться к вашим благам. Невозможно сейчас это сделать. Об этом говорят. Невозможно сделать подмен. Очень тяжело стало как-то на вас повлиять. Да. Повлиять. И поэтому здесь находится в разочаровании. Шабаш, может быть, сейчас посмотрим, верховная жрица находится в разочаровании. Невозможно сделать так, чтобы вы потеряли свою победу, вы стабильны сейчас. Но здесь вот общество, обратите, которое на вас влияло, понимает, что сейчас невозможно повлиять на вас,
чтобы у вас что-то забрать, отнять, использовать вас, манипулировать вами. Но причем, знаете, забирали-то у вас не что-нибудь, а какие-то ценности. Может быть, это внутри семьи, что я имею в виду под ценностями? Например, как-то заставляли, ну, знаете как, например, пригласит мужа брат в ресторан, а платите вы, допустим, и ваш муж, да, за то, что брат мужа вас пригласил, он погулял с женой. Здесь такие какие-то моменты, это как пример, только в большем размере. То есть люди сейчас понимают, что обмануть вас, наколоть вас, это шабаш, развести вас, что-нибудь вам втюхать, это не получится, это больше неосуществимо. Проехать у вас на ушах, можно еще так сказать. Да, привести вас в подвешенное состояние. Состояние, знаете как? Вот состояние, чтобы вы загорелись какой-то идеей и сделать по дьяволу привязку. Видите, чтобы вы, не думая, сделали какой-то порывистый такой поступок, да, потеряв, ну, например, силу свою. Это больше не работает, потому что вы в своих руках держите колесо фортуны, и они не могут поставить этому точку. То есть вы здесь, мне показывают королеву Пентаклей, которая мудро сейчас распоряжается, может быть, своим имуществом, может быть, какими-то своими накоплениями. Я не знаю, что у вас есть там. Может быть, вы мудро на работе как-то проводите свою политику. Здесь говорится о том, что невозможно сейчас манипулировать вашим сознанием, чтобы подтолкнуть вас к обмену или к бесполезной трате, даже с помощью магии. Видите, вы ограничиваете все попытки. Да. Взвешенно подходите ко всему, обдуманно. Не могут управлять больше вами. И посмотрите, кто. Вот здесь у нас сразу выходит. Король кубков, королева жезлов не могут управлять больше вами. Что они у вас забирали здесь? Остановлена их магия. Остановлены, и все-таки здесь была магия. Сейчас посмотрим, какого характера. Закрыт для них путь, они в разочаровании к вашим пентаклям. Ну, вот здесь конкретно, да, к вашим пентаклям закрыт путь. Да. Они получали как-то без борьбы, что хотели. Но, может быть, вы как-то к ним, либо, ну, может быть, магия такая была, получали без борьбы, может, это крадники стояли. Давайте посмотрим, какие программы магические они использовали через жрицу, что им легко было что-то ваше прибрать к рукам. Что они делали через верховную жрицу. А сейчас говорят, что это невозможно, вы изменились, вы стали другой, да? Вы стали более осознанной. Но они здесь делали работы, постоянно делали работы. Вот они делали работы. Снимали ваши защиты, ваши родовые энергии они забирали. Вот через привязки по дьяволу, понятно. То есть они использовали силу вашего рода, вашу силу, которую ваш род дал именно вам, вот здесь, да, для того, чтобы на ваших ресурсах, на вашей энергии в тайне наполнять себя. И здесь может проиграться, что здесь забирали, да, вот через верховную жрицу они делали работы. Видите, на ваших энергиях люди могли поддерживать свою молодость, свое здоровье, свою привлекательность, разрушая вашу стабильность.
А сейчас невозможно этого сделать. Вы в своей стабильности. Здесь речь может идти не только о материальном ресурсе, да, и не только о земных благах. Речь может идти о вашем теле. Невозможно подпитаться вашими энергиями, вашим здоровьем. Вот что мне показала Оракул. Потому что работа шла именно на это. Здесь кто-то подпитывался, да, как вампир. Забирали вот смотрите, снимали с вас защиту, забирали ваши ресурсы. И они говорят, что теперь невозможно делать к вам привязки. Не получается. Не получается. Эти привязки выкашиваются и обнуляются 13-м арканом. То есть здесь кто-то из вас действительно мог смотреть мои работы на платформе Boosty Patreon. Ссылка на главной странице в шапке профиля. Посмотрите, потому что здесь магия разрушена, и королева Пентаклей становится в прямое положение. То есть вы остаетесь при своих энергиях. Отшельника, которого они к вам отправляют, чтобы он забирал ваши ресурсы. Смотрите, для взаимодействия с вами у него закрыты пути дороги. Отсюда я вам говорю, кто-то мог смотреть мои видео на платформе Boosty Patreon, ссылка на главной странице в шапке профиля. Вы не позволяете им поставить точку, разрушаете всю их магию. А раньше они забирали, вот смотрите, вашу стабильность, они как-то разрушали, да, незаконно воздействуя на вас. А теперь здесь пошла обратка. Да, обратка очень сильная. Обратка, которая чувствует здесь тело. В теле происходят какие-то разрушения у них. В теле. Конкретно вот в теле происходит разрушение у ваших врагов. И они говорят, невозможно. Посмотрим, кем они вам приходятся. На YouTube-канале для вас остановка, блокировка врагов, пресечение воздействий, возврат удачи, разрыв бинарной связи. Для вас есть на YouTube-канале остановка, блокировка врагов, пресечение воздействий, описание внешности ваших врагов. Все эти видео для вас есть на YouTube-канале. Да? Здесь такой момент идет. Да, здесь они делали подмен. Могли на вас перекладывать свои болезни, а сейчас они находятся в полном разочаровании, потому что здесь поставлена точка. Они таким образом выходили из подвешенного состояния, а теперь здесь точка и страшный суд. Сами они не могут побороть, у них разрушения происходят по телу здесь. Видите, здесь не остается энергии, они здесь скидывали с себя тяжесть, понимаете, стряхивали, забирали ваши благие энергии, ограничивая вас, а с вас забирали себе ресурс. И оба сейчас, смотрите, вот они над чем работали, да, находятся сейчас в разочаровании, потому что, смотрите, здесь они пребывают сейчас в десятке мечей. Вот это они сейчас обсуждают, не могут понять силу ваших защит, как вы смогли поставить такие защиты. Кем эти личности вам приходятся? Это королева жезлов и король кубков. Давайте будем смотреть. Королева жезлов и король кубков. Да, ну смотрите, жезловая королева у нас может быть лев, стрелец, овен, ну король кубков, скорпион, и дальше пошли водные знаки. Так они делали магию здесь, а теперь не могут. Болеют, они очень сильно болеют. Давайте будем смотреть здесь, кем они вам приходятся. Это ваши кровники. Ну, опять-таки, я извиняюсь, я вот скоро перестану, наверное, смотреть, потому что здесь вот, я думаю, что вы и сами всю эту кухню, всю эту подноготную, мы говорим только о магии, об эзотерике, да? И кто окунулся в это, вы прекрасно знаете, на что способны кровники здесь. Здесь такой момент. Давайте переходим к третьему варианту, смотрим, что у вас. Что у вас по третьему варианту? Давайте будем смотреть. Итак, кто зашел по третьему варианту, мы говорим, шабаш гудит, все разговоры о вас, что происходит. Хочу поблагодарить вас за ваши лайки, за ваши подписки, за ваши комментарии, за то, что вы не пропускаете рекламу. Делитесь моими раскладами. Низкий вам поклон. Давайте будем смотреть, что здесь происходит. Третий вариант. Какая-то стагнация, остановка, остановлен поток. Нет взаимодействия с потоком у императрицы. Ха-ха.
Да, и поэтому она находится в безвыходном положении. Нет взаимодействия с финансовым потоком. Конкретно, ну посмотрите на оракул. Остановка действий, мыслей, мечи, да, отсутствие взаимодействия вот на уровне пентаклей. У кого императрица, безвыходное положение, не понимает почему. Поток остановлен. Какой финансовый поток остановлен? Немножко для вас, чтобы вы следили за оракулом. Да, здесь такой, нету божественной защиты у нее сейчас, она не может больше управлять своими финансами. Финансовый поток остановлен у императрицы, у королевы Пентаклей. От них просто отвернулась удача, они теряют свою наполненность. Да, они теряют свою наполненность, они теряют свою стабильность. И здесь еще есть, вот здесь вот целое сборище, смотрите. Целое сборище. И королева кубков, которая сейчас прилетела отзеркаливание. Отзеркаливание. Да. Королеве кубков вернулась какая-то болезнь здесь. Вот она наполнилась по кубкам своим заболеванием. Понимаете? Она наполнилась по кубкам своим заболеванием. Да, то, что она держит в тайне, но то, что у нее по закону. Какой здесь закон может быть по заболеваниям? Ну, например, смотрите, гены ее родителей соединились, и по закону генный, я не знаю, там, да, ген вот этих, которые в себе человек носит, по закону, наверное, да, так можно выразиться, она носителем является вот этого заболевания, которое держала в тайне, вот эта королева кубков. То есть она носит в себе какое-то заболевание, по мужской линии здесь идет у нас. Видите? Она носит заболевание по мужской линии. Здесь такой момент идет. Обалдеть просто. То есть здесь еще и обратки начались. Да, о чем они говорят, я пока не вижу, но здесь мне все говорят об откате. Они сейчас находятся стабильно в пятерках пентаклей, то есть энергетический упадок. Она хотела освободиться от этого заболевания, да? Здесь такой момент идет, видите, выйти, сделала работу, делала действия. Да, делала действия какого-то переклада. Здесь на вас конкретно перекладывала королева кубков болезни, и она сейчас находится в девятках мечей. Заслуживает отдельного внимания, мы ее отдельно посмотрим, она могла работать отдельно от других, потому что именно при ней выпадала верховная жрица, то есть она могла работать отдельно. И что посмотрим у короля жезлов здесь? Давайте будем смотреть у королевы жезлов. То есть здесь у нас есть королева пентаклей и императрица. Да, давайте дальше будем смотреть. У них стабильно сейчас что-то происходит, но происходит еще... А что такое у короля жезлов? Разрушение сил идет, в безвыходной какой-то находится ситуации, не может исполнить свое желание здесь, так? Правильно? То есть здесь такой момент. Дороги закрыты к стабильности. И здесь может бороться. Уходит наполненность. В работе уходит наполненность. Не может поставить точку. Но здесь повешен. Ну, борьба происходит очень тяжело. Подвешенное состояние. Давайте посмотрим. У короля жезлов. Но здесь выходит у нас королева жезлов. Я сказала короля жезлов. Если только по договору. Давайте будем смотреть. Понятно теперь. А теперь мне стало понятно. Вот оно. Больше не маг, не при силе. Вот он наполняться. Видите? Не может побеждать. То есть здесь проблемы прилетели к королеве жезлов через супруга. Вот каким образом она здесь.
Здесь проблемы через супруга. Это вот начинающаяся обратка, да. Здесь давайте посмотрим, они связаны между собой, что они обсуждают конкретно о вас. И работала ли королева кубков отдельно, и что она делала против вас. Здесь такой момент. Здесь конкретно вернулось ей заболевание, которое перешло. Именно знаете как? Вот заболевание, которое идет по закону. То есть ген-ген. Ген отца, ген матери. Да, сработал закон. Давайте посмотрим, она сама по себе работала или она вместе с остальными? Она сама по себе работала. Она не сама по себе, она связана с ними. Здесь они вместе, сообща, но здесь говорится, что вот эта группа, которая работала, может, они друг для друга делают работу. Вот здесь вернулась уже болезнь кому-то. Давайте будем смотреть теперь конкретно сначала, что с ними происходит. У королевы жезлов здесь откат через мужа, у них нету интима здесь, да, нету близости, не получается, он просто не способен на это сейчас, временно или на постоянной основе, я вам не скажу, но здесь у них на данный момент проблемы. Императрица. Да, вас защитили от этой магии императрицы, магии императрицы, они вместе, вот мы видим здесь, они все вместе. Вот оракул подтверждает, но я хотела спросить, а что у императрицы сейчас происходит? Да, давайте мы будем смотреть. Она наполняется, опять-таки, болезненное состояние по десятке мечей. Болезненное состояние. Находится в горе от какого-то разочарования. Находится в горе от какого-то разочарования. Потому что больше нету тайны о том, что у ее здесь... супруга есть подруга. То есть здесь смотрите, как обратка. Обратка как-то странно прилетает. Здесь вернулось заболевание. Здесь выяснилось, что у мужа есть подружка. Здесь не могут быть они в паре. Да? То есть обратите внимание, что как-то странно летит обратка. Почему так именно? Давайте будем смотреть. Что здесь у королевы Пентаклей? Как странная какая-то обратка. Но она втайне держит, что не в силах больше регулировать финансовые потоки. Вот королева Пентаклей. Не может больше, смотрите, да, стабильность. Она теряет свою стабильность, стабильные позиции в работе. Она уходит в нищету. Вот здесь, смотрите, идет нищета. Странно как-то, да, залетела обратка вашим вражинам. А у верховной жрицы что? Здесь каждый ваш вот враг, я так хочу сказать, страдает по-своему. Понимаете, но всех их объединяет какой-то сговор относительно вас. У императрицы возможности, договора закрыли высшие силы. Она больше не может быть колесничим. Смотрите, разорвали вот этот договор по дьяволу, да? Она больше не при власти, не может быть колесничим, не может делать работу. Силу жрицы забрали, нет интуиции, нету, не работает ее магия. Здесь об этом речь, я правильно понимаю? Да, она пыталась, кстати, освободиться от этого. Да, она пыталась от этого освободиться, может быть, думала, как, кстати, они об этом говорили. Они об этом говорят. Они об этом говорят. Говорили об этом, хотели выйти, здесь что-то делали. Да, сделали какой-то, создали какой-то новый договор, но здесь что-то не сработало, насколько я вижу, потому что он был разрушен, из-за отсутствия сил выхода не получилось. Они все находятся в трансформации. Вот, оказывается, ваших врагов объединяет сговор и одновременно трансформация в жизни. Просто
У каждого, обратите внимание, своя трансформация. Вот что объединяет сейчас ваших врагов, да? Вот то, о чем они говорят, то, чего они не могут понять. Они пытались освободиться, но высшие силы посадили их обратно в эту трансформацию. Они не могут пройти трансформацию. Да, смотрите, каждого из них 13-й аркан опустошает по самой болевой точке. Вот о чем они сейчас говорят о вас. Они уже говорили об этом. Да, здесь потому что взаимодействию их поставлена точка, как колесничек. То есть, например, смотрите, если здесь человек, например, совершил вот эту такую подлость, а это подлость, да, переложить болезнь на другого человека, на живого человека, другого. Здесь ты не хочешь, чтобы котенок на улице страдал, а не говоря уже, вы сами вдумайтесь о другом человеке, о другом ребенке. Если ты в здравом уме, ты не будешь желать плохого. Ты имеешь право его не любить? Имеешь. Тебе имеет право этот человек не нравиться? Имеет. Можешь ли ты поступить с ним подло или мерзко? Нет. У тебя нет такого права, да? И вот здесь, поэтому, вы знаете, здесь у них ставят точку в то, в чем они были колесничим. Вот она смогла переложить болезнь на вас, да? И здесь поставили точку, вернули болезнь. Императрица, что там было у императрицы? В каком-то разочаровании она находится, я уже забыла. Дальше, у королевы жезлов проблемы с супругом, да, королева пентаклей теряет свои финансы, верховная жрица теряет свою магическую силу. То есть все, смотрите, то, с чем они взаимодействовали, лучшие их стороны остановлены. Смотрите как. Трансформируются сейчас. Такой момент. Что они конкретно говорят? Они говорят, что не могут больше исполнять свое желание, да, за что боролись. Здесь по пажу пентаклей не получается на полную катушку. Они ограничены, чтобы сейчас делать работы по колесу фортуны, которые приводят их к стабильности. Об этом говорят, да? Поэтому в бездействие попали они, хорошо, и в безвыходную ситуацию, поэтому работа магическая не ложится. Они в разочарованиях сейчас находятся, зажаты, конечно, они в девятке мечей, да, здесь такой момент. Могут видеть вас здесь, вот абсолютно другим арканом выходит. Здесь у нас мы видим, что они могут вас видеть королевой мечей, да, и поэтому здесь что-то обсуждает, что вы не принимаете. Да, смотрите, не идет на вас обратка, вот оказывается в чем фокус, не уходит, видите? Потом они не могут снять, вот они говорят. Выплыла наружу императрица, да, что ее вот здесь благоверно имеет какой-то вот тот путь, на который они вас ставили, оказывается, видите, чтобы забрать у вас стабильность. Такое впечатление, вы знаете, что они посадили вас в какую-то геометрическую фигуру и нарисовали каждый аспект вашей жизни. Через королеву кубков, вероятно, забирали у вас здоровье. Это то, через что вы прошли. Наверное, здесь, смотрите, императрица, это могут быть ваши, вот знаете как, да, императрица, да, которая могла уводить у вас или какую-то причинила вам боль, может быть, в прошлом с вашим императором, допустим, потому что вы теперь королева мечей. Да, королева мечей в свободном плавании, нету рядом при вас императора, нету рядом с вами короля мечей. Здесь такой момент идет. Вы попадаете так одна-одинешенька у меня здесь на оракуле. Да, такой момент. Дальше пойдем. Например, король жезлов, который мог вас как-то унизить, или королева жезлов, которая, может быть, как-то вас унизила здесь. Теперь у нее проблемы с королем жезлов. Может быть, говорила вам какую-то похабщину. Дальше идем. Здесь кто у нас там? Королева пентаклей, что там у нее там еще произошло? Перекрытие финансового потока, да? Может быть, как-то вас называла в этом смысле. И верховная жрица, которая использовала магию против вас. То здесь у них перекрыто. Королева мечей, они это прекрасно понимают, но не хотят вас вслух так назвать. То есть
Да, они понимают, что это вам дано по закону, но еще раз говорю, они не хотят этого видеть, да, не хотят признавать, что здесь им прилетел откат, прилетел бумеранг, что они здесь обнулены, больше не при силе, не при власти, что это им большой привет от высших сил. Здесь они, знаете, как рассматривают, что это временное состояние от высших сил. Посмотрите, что они говорят. Это временное состояние от высших сил, избегая мысли о том, что это большой привет да. Им противна мысль, что вы победитель здесь. Вы победили, здесь целый шабаш, что вы человек силы, королева мечей. Они находятся в безвыходном положении, у них сейчас страшный суд у ваших вражин. На YouTube-канале для вас остановка, блокировка врагов, пресечение воздействия, возврат удачи, разрыв бинарной связи, описание внешности ваших врагов. На платформе Boosty Patreon для вас новые видео и новые расклады. Сейчас смотрите, шабаш, который против вас работал, вам его опасаться не надо. Но вот здесь самый главный вопрос. Могут ли появиться новые враги? Да, могут. Их работ вам сейчас опасаться не надо. Они в трансформации в ближайшее время не выйдут. Что на вас сейчас может влиять? Давайте я поделюсь просто опытом, а вы сами решите, как вам действовать дальше. Но это могут быть отголоски каких-то старых работ, потому что я вам говорила, что порчельные работы не имеют срока годности, вы мне поверьте, да? Дальше пойдем. Что может быть? Здесь может быть что-то, то, что вы сейчас победили, вот этот шабаш, но может сказаться какая-то старая или прошлая ситуация, которая всплывет на поверхность. Да? Поэтому я бы вам предложила опираться только на свое самочувствие, поскольку вы королева мечей. Доверять своему разуму, своему интеллекту и внутреннему чутью. Так? И такой момент по необходимости делать чистки и ставить защиты. А в этом вы при силе. Да? Здесь действительно кто-то смотрел мои работы, потому что здесь звездануло не только Верховной Жрица, здесь звездануло всем участникам шабаша. Мама, не горюй. Но, опять-таки, они не хотят признавать, что вы победитель. А вот здесь у меня такой самый главный вопрос. А нужно ли вам, чтобы этот шабаш признал вас победителем? Достаточно того, что есть на сегодняшний день. Да? Ну, одним словом, но вы же их уделали. Да вот и все, здесь точка, такой третий вариант.